Наталія Радіна, головний редактор опозиційного білоруського видання Хартія. 97 є у нашій студії. Нині Наталія не живе у Білорусі. Вона мешкає за кордоном після того, як вона деякий час побула у міцних лапах білоруського КДБ. Будемо говорити насправді не лише про парад, тому що ну, останнім часом багато про це говориться і про відмову, зокрема, Лукашенка їхати на парад. Деякі журналісти розцінюються як такі контру Лукашенко стосовно Путіна. Але будемо розбиратися в цьому детальніше, тому що, наприклад, пані Наталя побачила в цьому зовсім інший аспект. Будемо переходити одразу на російську мову, щоб вам було зрозуміліше. сьогодні. От вийшла ваша стаття, в якій стаття в ви сказали, що фактично Путін демонструє, що Мінськ знаходиться під його. полным контролем, и говорить о том, что Лукашенко не поедет на парад, тем самым вступив с ним в какие-то разногласия, не стоит, поскольку, ну, во-первых, как бы, эм, будет боевая техника представлена, все-таки, да, в Беларуси и придут более 300 российских военнослужащих, это по вашим данным, да, десантники, зенитчики и это танкисты. Официальные это официальные данные, которые уже есть. Поэтому, ну, можем уже, да, с вами, в принципе, вот у нас такая заставка, «Батька при параде» мы назвали, Сразу да. скажу, что ошибка, надо писать «Батька Коля при параде», потому что я не понимаю почему до сих пор в Украине называют Лукашенко батька потому что в Беларуси его так давным-давно никто никогда не называет. И, собственно, не называл, он сам себя так назвал, угу. поскольку это тешит его больное эго. На самом деле это диктатор. И, извините, у меня есть отец, вот, которого я люблю и уважаю, и называть Лукашенко байска для белорусов это, это оскорбительно. Даже оскорбительно, да? Конечно. Ну скажите, вот этот вот парад, который будет частично и в Беларуси для чего вот нужен был показательный отказ от того, чтобы приезжать все-таки в Москву для Лукашенко? Дело в том, что Лукашенко не был на параде в Москве уже 10 лет. Mm -hmm. Последний раз он там был в 2005 году. И обращать на это внимание совершенно не стоит, потому что сейчас ну, мы наблюдаем ситуацию, когда э, там, в Украине или на Западе начинают радоваться тому что Лукашенко не едет на парад 9 мая все время я понимаю что вот люди э, слышат то что хотят слышат видят то что хотят видят и не хотят верить в то во что не хотят верить да, то есть, а здесь все совершенно очевидно. Во-первых, Лукашенко будет в Москве 7-8 мая, где он будет принимать участие в мероприятиях в рамках союзного государства и в рамках Еврозес. Во-вторых, 9 мая треть, парад, треть парадных расчетов будут российскими. То есть из 24 7 расчетов будут российскими. Более 250 единиц боевой российской техники, включая современнейшие вооружения, например, там, зенитные ракетно-пушечные комплексы «Панцирь-С-1», более 300 военнослужащих. Потом мы еще не посчитали тех военнослужащих, они наверняка будут именно россияне, кто будет обслуживать вот эту mm -hmm. военную технику, которая приедет на аппарат. И нет гарантии, что эти военные войдут в Беларусь, а потом они оттуда выйдут. Во-первых, об этом не раз уже сообщалось, что российские войска давно находятся на территории Беларуси. Уже несколько лет они как служат в различных воинских частях на территории Беларуси, так и на базе тех российских военных баз, которые сегодня существуют в Беларуси. Это и станции слежения, и авиабаза в Бобруйске, которая сегодня вот-вот откроется, и, возможно, она может стать одной из крупнейших воинских баз ВВС России. Пополнение Путину, для чего нужно? Ну, явно он не думает нападать на Белоруссию. это для того, чтобы приблизиться к Украине? Зачем нападать на Белоруссию? То есть нужно понимать, что Беларусь сегодня фактически де-факто это, это российская сатрапия сегодня. Mm -hmm. Потому что режим Лукашенко полностью финансируется на протяжении более 20 лет российским режимом. Фактически сегодня Беларусь утратила свою независимость. Это российская территория. И можно сегодня Беларусь, к сожалению, сравнивать с Крымом. Только, возможно, в, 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 независимость она как бы существует, как бы, в де Юре, но фактически мы ее уже утратили. И вина этого полностью ложится на режим Лукашенко. Но вы говорите, что эти 300 человек, которые зайдут, могут здесь и остаться, да, в том числе и с военной техникой. Для чего Путин их оставит там все-таки? Ну, во-первых, вы подумайте про то, что в Северный Балкон в конце концов рано или поздно может рухнуть на территорию Украины. Сегодня, когда от властей Украины чиновников слышишь, вот задаешь им вопрос, говорит, ну вот как, как возможно вообще вот налаживать отношения с режимом Лукашенко, то есть вот э, я, и слышишь ответ, а он нам пообещал, что не нападут, не нападут на Украину с территории Беларуси, угу. и дальше смех, ну мне тоже смешно, он пообещал, что может пообещать диктатор? Тем более, такая личность, как Лукашенко, которая раздает вот эти обещания по сто раз на дню в разные стороны? Какая может быть гарантия от человека такого плана? Я думаю, что это все прекрасно все понимают, но когда это уже произойдет, будет поздно думать. Но вот эти вот все его заявления, помню, февральские, в том числе и в Грузии, где он чуть ли не там Абхазию признавал. Это вот для кого рассчитано, собственно? Для западных долларов? Для запада. Абсолютно. Это уже было в 2008 году. Лукашенко тоже демонстративно не признал Южную Осетию, Абхазию. А взамен он получил кредит МВФ, 3,5 миллиарда долларов. Ну и затем последовали другие западные деньги. И сегодня та же самая ситуация. То есть режим Лукашенко остро нуждается в деньгах. Экономическая ситуация катастрофична. А там ВВП за последние пять лет без всякой войны там не только не растет, он падает. Экспорт обвалился на 30%. Предприятия закрываются один за другим, переходят на сокращенный режим работы. Обвалился рубль. Просто задержки зарплат на практически на всех предприятиях. Вводится там закон о тунецах. Экономическая ситуация и социальная очень взрывоопасная. У России сегодня нет денег для того, чтобы содержать режим Лукашенко. Они и так сократили свой бюджет на 2015 год на 10%. В этой ситуации Россия перекладывает содержание режима Лукашенко на Запад. Понимаете, в этой ситуации это все. Это по-другому никак объяснить не надо. И он знает, что взамен вот он снова скажет, что он не признает Южную Осетию Абхазию и снова на Западе будут аплодировать и снова дадут ему денег. Ну, извините, Крым он все равно, оккупацию Крыма он признает. И белорусская делегация в ООН голосовала за признание Крыма российской территории. То есть, ну, факты говорят за себя. Но вот это вот, кто к нам с мечом придет, тот от и погибнет, его известное, да, на пресс-конференции, по-моему, заявление в сторону того, если вдруг будет какая-то агрессия в сторону Беларуси со стороны России. Это к чему было? Опять-таки на, на Запад? И на Запад игра на Запад. Где-то он, конечно, это может говорить и Путину, потому что он понимает, что его судьба в руках Путина. Но он сам себя загнал в такую ситуацию, когда у него нет, у него очень узкое поле для маневра, Его вообще практически нет. Mm -hmm. Потому что он полностью, он знает, что он абсолютно зависим сегодня от России. Абсолютно. И э, в ситуации, когда и Запад ему здесь не поможет, потому что вот... Уйти полностью на Запад, это значит привести реформы. В конце концов, надо освободить политзаключенных из тюрем, надо прекратить политические репрессии, надо провести свободные выборы, в которых в Беларуси не было более 20 лет. На это он не пойдет. Он, конечно же, рассчитывает на то, что Запад будет содержать тиранию в центре Европы. Но э, Евросоюз не в состоянии, вот даже если он переступит через какие-то вот моральные да, э, принципы, вот, то есть он не в состоянии содержать вот, целое государство. То есть это не Россия с ее там, сумасшедшими нефтяными деньгами, mm -hmm. которая может выделять своим сатрапам вот эти суммы. Евросоюз вряд ли это сможет содержать, 100% не сможет. Ну а как вообще Запад дает деньги? Вот у нас второй день уже идут международные конференции в Украине, и на каждой из них, вот буквально от каждого, да, идет фраза о реформах, о коррупции вот когда у вас будет реформа, дадим денег. Соответственно, что, скорее всего, от Беларуси тоже этих реформ требуют. Они не проводятся. Опять-таки, политзаключенные о которых вы говорили. Как э, за счет чего и почему продолжают давать Лукашенко эти кредиты? Ну вот сегодня МВФ и там Евроструктуры могут оправдывают это некими там геополитическими интересами. хотя к геополитике mm -hmm. это совершенно не имеет никакого отношения потому что диктатура в центре европы диктатура в беларуси это угроза безопасности всему региону и стабильности в украине при э, тоталитарном диктаторском режиме в беларуси э, и причем при абсолютно пророссийском быть не может э, но почему-то считается что вот если вот подкармливать лукашенко да, то это принесет какой-то э, результат кратковременный возможно но в перспективе вот эта опасность, она разрастается для еще, до еще больших размеров. Но боится ли Запад каких-то бунтов в Беларуси? Им нужна спокойная Украина. В этом они также говорят и сейчас, ну, обсуждая то, что вы как-то договоритесь с Путиным, может быть, как-то все-таки у вас будет мир. Да? Это цинизм. Как вот Беларусь да, расценивают? В Украине гибнут, пока еврочиновники пока об этом говорят, в Украине каждый день гибнут десятки людей. Uh -huh. В Беларуси в тюрьмах находятся политзаключенных, которых подвергают пыткам. Происходят постоянно аресты среди позиции. Сегодня Лукашенко намерен блокировать даже интернет. На все это закрываются глаза. Но, как показывает опыт, долго это продолжаться не может. В конце концов все равно происходит восстание и, как правило, Европа к этому оказывается не готова. Потому что невозможно крепить дружбу с диктаторами, не обращая внимания на нужды людей. В конце концов, тогда народ перестает надеяться там, на международную солидарность, берет судьбу в свои руки и происходит непредсказуемая ситуация. То же самое произошло в Украине. В конце концов, украинцы тоже устали вызывать к солидарности, ждать какой-то внятной реакции со стороны Европы на действия Януковича, и произошел Евромайдан. К сожалению, да, были человеческие жертвы. Насколько массовым может быть вообще эти акции? Потому что, в принципе, в Беларуси по настроениям, ну, признаемся честно, да, все-таки люди доверяют Лукашенко. не доверяют Ну, если говорить по каким-то реальным соцопросом, да, не тем, которые. Нет, соцопросов реальных в быть не может. Абсолютно. Забудьте про все соцопросы. Ну, хорошо, да. Какие соцопросы были в Советском. В Союзе. А в Беларуси ситуация еще хуже, понимаете? Фактически. Какие могут быть опроса? Фактор страха. Никто как вы оцениваете не вообще ситуацию? Сколько людей может, в принципе, выйти? Насколько это может быть масштабным? Я не могу предсказать, сколько людей может выйти. Я говорю о том, что сегодня с Беларусью нужно работать, в том числе mm -hmm. и у Укра э Украине, поскольку мы с большой надеждой смотрели на события в Украине. Mm -hmm белорусы поддерживали украинцев белорусы приезжали на да, Евромайдан да. белорус погиб на Майдане и для нас было крайне важно почувствовать от вас вот в ответ солидарность да? то есть просто вот такие вот приветики солидарности получать к сожалению произошло обратное первый визит исполняющего обязанности президента Украины Александра Тручинова был в Беларусь да. и абсолютным шоком для всех стало приглашение Лукашенко на инаугурацию Петра Порошенко в Киев и вот эти вот вещи, да, то есть когда руководство Украины приезжает в Минск, Понятно, что у вас тяжелая ситуация, понятно, но можно уделить полчаса времени встретиться с родственниками белорусских политзаключенных. То есть если вы, вот та, вы демократия, вы пришли на волне революции, поддержите белорусов, своих соседей, которые сегодня живут 20 лет при диктатуре. Поверьте мне, белорусы ничем не отличаются от украинцев. Белорусам не нравится жить при диктатуре. Просто ситуация в Беларуси гораздо более жесткая, чем а, она была в Украине даже при Кучме Януковича. Понимаете, потому что а, не было у нас... А, не, а, столько независимых медиа, не было, не было даже возможности провести хоть какой-то реальный подсчет голосов во время выборов. Понимаете, это совершенно другая ситуация. Когда вот мы сегодня разговаривали с коллегами тоже с громадского телевидения, они говорят, вот надо переносить наш опыт да, то есть на Беларусь. Я им говорю, а в Крыму громадское телевидение работает? Не работает. Вот это та же ситуация в Беларуси. Попробуйте провести вот именно громадское телевидение, открыть его там в Крыму, и мы посмотрим и попробуем тогда это сделать в Беларуси. Вот представляете себе вот эту ситуацию? То что же самое происходит сейчас в Беларуси, то же самое, что сейчас в Крыму: похищают людей, карманный парламент, нет независимых медиа, массовые аресты, обыски. И никто в это не вмешивается. Но ну, некорректно никто не совершенно да, говорить да. про Надежду Савченко, но если говорить про ваши символы, вашим символом, по кто-то помогает об этом как-то в Европе говорится, в принципе. Раньше говорила, сегодня говорится все меньше и меньше, потому что это неудобно, потому что сегодня нужно дружить, в принципе, с Лукашенко, потому что в прошлом году, потому что благодарна Лукашенко, особенно вот в прошлом году, когда в обход российских санкций против Евросоюза через территорию Беларуси в Европу шли яблоки, мясо креветки, море, другие морепродукты, вот поэтому диктатору были благодарны. Какие уж тут были заключенные? Ну кстати да, вот эти вот белорусские устрицы, это мем, который обошел, да, вот весь интернет сейчас, не, это, это совершенно другая, да, картинка, медиа и будешь. Ну тоже хорошая. Да. А, да, на самом деле до сих пор, я так понимаю, да, продукты идут через Беларусь, фасуются и заходят в Россию. Правильно, то есть это также поддерживается и дальше сейчас. Ну, Какие масштабы сейчас это? Я сейчас понимаю, что сейчас объемы немного упали, да, но в mm -hmm. прошлом году они достигали там гигантских да, размеров. Mm -hmm. Это были европейские компании, которые просто вот через, через, через Беларусь... Через Беларусь, и... да, естественно, Лукашенко получал свой процент mm -hmm. вот, за посредничество. Очень... Вы, вы начали говорить про медиа. Какая вот сейчас, в принципе, ситуация и с медиа? Там? Ну, понятно, что не только. Катастрофическая. И вот, кстати, вот, хороший вопрос. Я вот заселилась в гостиницу в Киеве. Первое, что я увидела, что в пакет входит белорусский канал БТ-24. Это официальная такая махровая пропаганда. Причем она не только про Лукашенковская, она про Путинская. А в Беларуси нет украинских каналов. Я знаю, что Петр Алексеевич приезжал в Минск, и он договаривался о том, что пятый канал, например, будет вещать в Беларуси. Это не выполнено, ничего не вещает. Понимаете, то есть сегодня необходимо украинское влияние на Беларусь, потому что согласно данным соцопросов, какие бы они ни были, но 54% согласно этим данным белорусов поддерживают действия России в Украине. Это страшно. Те 40%, да, которые сегодня существуют, которые против этого, это заслуга таких сайтов, как «Хартия-97» и других независимых медиа, которые еще могут каким-то образом работать. Но нам нужна помощь. Потому что, поверьте мне, если вот этот процент достигнет 75%, все, даже не надо будет э, Путину каким-то образом захватывать Беларусь. Лукашенко без Лукашенко на вас нападут с территории Беларуси. Ну, вот вы говорите о поддержке. А все-таки кто-то ведет разговоры вот, с, с, территории а? с, с, с Украиной с Украиной, кто-то ведет с какими-то делегациями, опять-таки, кто-то говорит с Украиной. Знаете, как поговорите с Донбассом, поговорите, Я... да, угу. да, вот не слышат Беларусь. Кто разговаривает с украинскими чиновниками со стороны Беларуси? Ну, Понятно, пока что оппозиции лица. нет вообще. Пока разговаривает Лукашенко исключительно. Понимаете? То есть очень много встреч я здесь провожу с журналистами, с депутатами, с... Волонтерами mm -hmm. вот это невероятные люди. То есть в принципе сегодня для белорусов крайне важен ваш волонтерский опыт. Вот кстати, вот говорю просто как редактор интервью там политиков не пользуются огромной популярностью в Беларуси украинских политиков, а вот интервью украинских волонтеров это просто всегда такой читательский бум, да, то есть люди читают, потому что это невероятно, то есть то, что может сделать вот один простой человек в Украине, и то что он делает вот те, те чудеса, вот и поэтому вот этот опыт вот крайне нам важен сегодня. Ну, скажите, откуда все-таки такое, вот знаете, перед тем, как вы с вами говорить, перед тем, как вы вот знала, что вы придете, поговорила и с коллегами, в том числе там часто разговариваешь с, с обычными людьми на улицах и спрашиваешь просто вот, например, мнение о Беларуси, да, потому что это всегда интересно поговорить с людьми, да. Откуда такой вот миф о том, что в Беларуси там учителя получают чуть ли не там 500 долларов зарплаты, что в Беларуси хорошие дороги, такой вот порядок. Откуда этот миф? Это опять-таки из-за того, что нет здесь медиа каких-то оппозиционных, Откуда? из-за того, что украинские медиа недостаточно внимания уделяют Беларуси, потому что я заметил такой тренд, что в Украине сегодня, а, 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 вот о Беларуси это либо хорошо Лукашенко, либо никак, фактически. Вот реально, где белорусская оппозиция, где белорусские журналисты, спасибо, что вы пригласили меня сегодня в студию. Но извините, меня не приглашают ни на Первонациональный телеканал, ни на пятый канал, mm -hmm. то есть ни на один плюс один. Но, слава богу, у меня есть площадка на ТСН, поэтому я могу писать и доносить как бы, информацию о том, что происходит в Беларуси. Но на самом деле украинские медиа очень мало уделяют внимания тому, что происходит в соседней стране. И, простите, мы совсем рядом и мы реальная угроза сегодня. То есть не мы простые белорусы, а диктаторский режим в Беларуси. Как раз таки свободная демократическая Беларусь – это друзья Украины. Но пока вот, вот, наша любовь к Украине, она такая немножко односторонняя. Mm -hmm. А в, в ответ пока получаем мало, очень мало. Но это мнение о том, что белорусы ничего не хотят менять, но насколько вообще не соответствует действительности? Ну, нет, это как в концлагере. Да, вот находятся люди, mm -hmm. и вот что значит не хотят ничего менять. В Беларуси проходили в 2010 году проходили такие демонстрации. Вот Мустафа Наим, ваш бывший коллега, mm -hmm. он как раз таки вот недавно сказал о том, что вот он был в Минске в 2010 году, и он сказал, что то, что я увидел, это практически это был Майдан. В Беларуси был свой Майдан, только его подавили, там арестовали более тысячи человек, избили людей, арестовали всех кандидатов в президенты, членов их штабов. Вот и я в том числе попала в тюрьму. Мне журналисты предъявили официальное обвинение до 15 лет тюрьмы. После, после таких массовых репрессий, естественно, происходит потом какой-то такой вот период, где-то апатия, плюс, когда репрессии не, прекращ, не прекращаются, когда они происходят в стиле 37 года на протяжении длительного периода, естественно, то есть происходит такой вот геноцид фактически. И очень тяжело потом снова восстать. Но это будет. Это будет, потому что это никуда не денется, это все равно зреет в народе. Но сейчас вот какая-то есть новая такая молодая оппозиционная сила, которая может появляться, новые какие-то лица оппозиционные? Да, сегодня по-прежнему появляется много молодых активных людей, но, конечно, они не могут сегодня заниматься так какой-то активной политической деятельностью, появляется много таких культурных движений, а, там, курсов белорусского языка, там, люди носят, молодые люди сейчас очень модно носить вышиванки белорусские. Вот. Ну и в подполье зреет, то есть вот есть бойцы, есть волонтеры, которые готовы распространять независимую прессу, которые готовы расклеивать наклейки, доносить информацию подпольно. Ну и последний вопрос, как по вашему мнению, все-таки что-то должно стать последней точкой? И это может быть совершенно, эта последняя капля, может быть даже какая-то незначительная, да? Для для страны. По вашему мнению, что может стать вот, вот тем вот последним, что заставит людей все-таки выйти и массово выйти? А никто не знает. То есть это может быть любая мелочь, любая мелочь, потому что потому что постепенно, то есть это как пороховая бочка. Mm -hmm. То есть когда оно полыхнет, трудно предсказать. Но то, что полыхнет, это точно. Я вам чрезвычайное благодарность, что вы смогли прийти в нашу студию Наталья Радина, главный редактору позитивного белорусского интернет водения «Хартия 97» была в этой студии.